всем плевать на Донбасс. Жить здесь нереально. Света нет, воды, соответственно, тоже. Некуда в абсолютному большинству разбегаться. Чистота – залог здоровья. Попытался заправиться 95-м бензином. Ни на одно его не оказалось. На заправках простым людям не продают. Все, потолон, госслужишь. Вот такие, ребят, дела. Когда это закончится? Когда? Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми зібрали найголовніші, найгостріші, найцікавіші і найсмішніші і заяв російської пропаганди для того, аби ви знали, як вони воюють проти нас в інформаційному середовищі, як вони жанглюють інформацію і намагаються все використовувати викривлене проти нас. А ми не маємо права собі дозволити, аби їхні наративи просувалася як інформаційним простором України, так і тим паче світу. Тож лишайте нам свій лайк для того, щоб цей випуск подивилося якомога більше глядачів. Підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути, побачене і будьте з нами, тому що тільки коли ми єдині, і тільки коли ми разом, ми маємо можливість перемагати нашого ворога. Всім начхати на Донбас! Здивовані! Та ми про це говорили роками. Та здається, ніхто нас не чув. Ну а тепер. Навіть зрадники і колаборанти, які самі кричали: Путін, Путін, помагі! Путін, Путін. військам тепер стверджують, що ті, хто міг розбігтися із Донбасу, це зробив. Та й справді, якщо подивитися будь-яке відео, яке знімається нині з Донецька, Донецька, Луганська, ви не побачите там здебільшого молоді. Одні пенси, літні люди і більше нікого. Ну а ось вони якраз і не можуть нікуди втікти, тож вони там лишаються. Але як стверджує, наприклад, сама Тетяна Мантян, всім начхати на Донбас, і, зокрема, всім начхати, і ми це бачимо на ситуації з водою. Ми щодня вам показуємо найсвіжіші вирізки із Скабєєвою, Сіванян, Соловйова, Кісельова, Гаспаряна. Вони готові говорити про все на світі, про все довкола. Вони готові порпатися безкінечно в брудні билизні українських чиновників, українського президента, але ні слова. Ні слова не кажуть про регіон, за який вони типу вписали з 2014 року, через який вони типу, розпочали бойові дії, захоплення наших територій. Все, його немає. Немає Маргарит Сіманян, яка рве на собі сорочку і кричить: Матушка Росія, забери Донбас домой, Донбас возвращается в родную гавань!» Немає всім плювати. То есть, если это все затягивается еще на годы, люди разбегутся или что там останется от Донбасса? Да, разбегаться. Ну вот куда? Скажи мне. Ну вот куда людям разбегаться? Те, кто мог разбежаться, уже разбежались. И мне куда разбегаться? Мы с тобой миллион раз показывали, что творится в ПВР. Цены ты сам на все знаешь. На какие шиши людям жить? Куда им разбегаться? Некуда в абсолютному большинству разбегаться. Да, какая-то часть, конечно, глядя на весь этот водный трэш, возможно, куда-то и уедет, если есть куда. Но абсолютного большинства просто некуда. Они нигде, никому не нужны. Я с ужасом думаю о том, что будет дальше. А что будет? Почему с ужасом? Ну потому что воду негде брать, ее нет совсем, вообще абсолютно. Я же тебе еще раз говорю, люди уже болотную воду, вот которую просто наливают в водовозки, техническую. Так я Окупали. о том и говорю, это, это о, уже называется гуманитарная дня. катастрофа. Да, да гуманитар... она там давно, но ну, всем плевать, потому что все ломы дружно отмазывают А МММ, которая стоит у руля Донбасса. Ну, не, не сложить же лапки, не помереть, а ну, Люди надо как-то... Люди понимают, как что кричи, не кричи, зови, не зови, жалуйся, не жалуйся, всем плевать на Донбасс всем плевать что не ясно и люди это знают. они пытаются, они завалили жалобами, но все эти жалобы спускаются вниз а ОМмм докладывает что все хорошо прекрасная маркиза, что еще могут сделать люди. Если они точно знают, что всем плевать на их страдания, даже если они начнут умирать там толпами от жажды, от дизентерии, всем будет плевать. Они это точно знают. Да, да, Никаких картина. Никаких проблем ведь не составляет отправить туда проверяющих. Просто отправить проверяющих, которые просто поговорят с людьми и выяснят, идет ли вода, почем, где, как. Это не трудно, но этим почему-то никто не занимается. О, і показуха під'їхала Чіпошилін, це той, що колаборант, це той, що воєнний злочинець, який має висіти на гіляці, перевіряє наявність води в магазині. Не в крані, а в магазині. Звісно, йому показали пляшечки по три рублі, бо це ж норма. По соціальній ціні все є на камеру, все працює. А як хтось піде без Чіпошильни і без камери, то виходить, що ні, ціна спекулятивна, нічого немає. Та й ніхто, ніхто в Чепушиліна не питає. Слухай, це ж власне твої підприємства цю воду і виробляють. Це ж ти на цьому збагачуєшся, але нема кому спитати. Немає в регіоні більше ані яєць, ані хребта. От соціальна цена южної лагуна Южна Лагуна, 49. Ну кстати, різниця, да, Сто пруд сто двадцять восім. Она 10,70, да, видите, да. разная. Ну, это обязательно. Сейчас угу. это больше 200 магазинов уже. И вода а разливная вот, не дороже 3,50. Это обязательное угу. условие. Много берут воду на разлив? Достаточно много, заказываем через день практически. Через по день, да? вот эти, эти да. полторы тонны дорогу, да. А лагуну по социальной? Лагуну, как только заказывают, ну, подходит ближе к концу, сразу привозят. Поэтому... Нету сбоев по, по этому сбоев нету Просто просьба да. такая, чтобы она постоянно была в наличии. Она есть в людей. она стоит здесь на основной выкладке, есть до она в другом отделе. А, а ну, она в нескольких точках да, получается. Да, да. Приехал к себе на дом. Это город Донецк, Петровский район, микрорайон, жилплощадка. С 22 -го года здесь люди не живут. И посмотрите, в каком он состоянии. Никто дом не восстанавливает. Люди разъехались, потому что жить здесь нереально. Света нет. Воды, соответственно, тоже. Ну и отопление, понятно. Здесь первый, второй подъезд полностью обвалился. Третий тоже подъезд там вот. Плита перекрытия упала. И четвертый подъезд. Я подавал компенсацию на имущество и на жилье. 100 тысяч мне выплатили буквально 3 месяца назад. То есть, кто прописан, вы можете приехать в свой исполком у ТСЗН по району, к которому прикреплен ваш дом, и подать заявление на компенсацию. На имущество выдается 100 тысяч рублей, если у вас полностью потеряно имущество, 50 тысяч рублей это частичное. Учитываются там столовые приборы, холодильник, ну, средства для жилья, то есть стулья, диван, все самое необходимое. По поводу компенсации на жилье, деньги еще не выплатили, комиссия приезжала, посмотрела, оценила ну, мою квартиру в 40% повреждений. То есть на имущество 100 тысяч рублей я получил, и больше я ничего не получал. Приезжала сюда комиссия на дом, смотрели. Ну вот, считайте, два с половиной года прошло. Дом в каком состоянии он был, в таком и остался. Я думаю, что в 2025 году этот дом уже никто восстанавливать не будет. Но я вам так скажу, этот дом центровой по жилплощадке. Здесь очень много квартир, но вы можете представить вот на каждой лестничной площадке по одной по две квартиры первый второй третий четвертый и пятый этаж дом кирпичный здесь силикатный нормальный крутой дом и в таком состоянии здесь жить нереально по возможности люди забивают окна ну, чтобы вода не попадала в квартиру ну и распоряжается наша улюблена серия. Это проблемы с бензином, которые які... розлітається не тільки по російським регіонам, а й по тимчасово окупованим. Тепер і в Луганську повна дупа із бензином. Жито запро. Черги на заправках величезні, але навіть якщо там постояти виставити цю чергу, це ще не означає, що ти заправишся, бо саме втомить, поки ти стоїш, все може і завершитися. Простим людям продають бензин, навіть не на всіх, АЗС, а лише по талонам держслужбовців uh, хотів би всіх тих предупредити, хто у нас їде в Луганську Республіку з бензином проблеми на заправках. Простим людям не продають все талонам, кослужиш. Вот те діла. Де бензин. Стоїть 82 рублі, А бастановоріть дивовижно. Навіть тут соціальна нерівність. Ну що, ви ж хотіли в Росію? В буквальному сенсі не вийшло, але постоїти в чергах, відчути дефіцит як лих, все ж таки виходить. 95 є тоді осп'ята. друзья, это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистральная, которую которой я попытался заправиться за 95-м бензином. Ни на одно его не оказалось. Надеюсь, это просто временный сбой. Не, не, зараз не про воду в Донецк, зараз про сметя в Мариуполе, бо там и с цим зараз наибольшая проблема. И кажут, местные, дивно, что они это взагалі пам'ятають, бо, если вы там лишились, Ви маєте бути тотально симпатизантами Росії, а при Росії все найкраще при Україні було все погане. Але тим не менше, місцеві згадують, як колись це було процвітаюче місце і місто, яке перетворилося за декілька років російської окупації на звалище. Кидають все повз будь-якого смітника на дитячих майданчиках. Маляється все увесь непотріб. А у комунальників зарплати супермаленькі, ніхто не хоче прибирати. Але квитанції на зборку території приносять стабільно. Тобто гроші хтось збирає. А чистоти, а чистоти немає. Як вам так дітки у нас грають? Здравствуйте. Здравствуйте. Як вам хорошо всего? всього? Добре. А то они предъявляют счет уже за уборку территории. Да везде, я уже заколебался вот это вот. снимать. Короче, говорят мне, зарплата маленькая, люди не, не хотят идти. Ага. Мы же вот это два года тут субботники устраивали. Ага. Ну я вот в YouTube ну, влаживаю, а? да. Ну, Уже люди просто устали, уже надоело это все. Уже не знаю, как я бороться. При, вам принесли квитанцию уже за уборку территории. Ага, еще нет. А нам принесли, там две тысячи, две с половиной тысячи, по-моему, должность считали. И сказали, платите, а то пеня будет. Короче, бардак. Я говорю, Мама, это я вот не привет не говорит, городской администрации. Сейчас пойду дальше покажу. Ладненько, всех благ вам, до свидания. Вот так. Чистота – залог здоровья. Это вот тут, тут, тут мы урну сами сняли, потому что было бы то же самое, как и там бы, просто переполненное. А так люди там дальше бакуют, начали порядочные относить Вот смотрите, что тут водится. Я вам дальше показал бы еще. Там дальше возле стадиона. Тоже типа парк. Ну там то же самое творится. Как вам чистота такая, женщины? Здравствуйте. Нравится? Уже заколебали мы с этим мусором бороться. Два года сами убирали. Но... А говорят, дворникам мало платят, не хотят. Стояли урны, стояли, А мы их убрали. Потому что это вот такая гора мусора. А так он хоть в бак туда относят. Ну, вон посмотрите, там где урна стоит, вот там на площадке. Там гора 2 метра мусора. Короче, кошмар. Вот такие вот дела, ребята. Говорю, это о проблеме с мусором. Дальше продолжаем. Привіт градської адміністрації. Це вот только 22-й мікрорайон. Там далі везде такое твориться. Когда это закончится? Когда? І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Лайф. Коментуйте, почути побачене і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!